Ты каждый день запускаешь процесс убийства своего мотора и даже не замечаешь. Всякий раз, когда едешь на холодном двигателе. Когда мотор холодный, масло густое, оно просто не успевает подняться вверх. Половина деталей работает в сухую первые минуты. А ты в это время нажимаешь газ, раскручиваешь двигатель, даешь нагрузку, и металл трутся об металл. Идет дикий износ цилиндров и колец. Эту фазу вообще называют убийственной. До 70% износа происходит именно в первые 5 минут после запуска на холоде. Хочешь, чтобы мотор жил дольше? Дай ему минуту поработать и не дави газ в пол. Sigma Авто, подписывайся, тут все про авто.